Всем привет, друзья, с вами Вероника. Сегодня покажу механизм автоматический камин. Давно не было видео, извините. Руки никак не доходили снять видео. Ну и в чем с уроками школы ли мы проблемы. Смотрите, как он работает. Может, если вам это время на 4 все равно будет, но он еще не выключается, не собирается. Хотя это раздача, да? Да. И сейчас я вам покажу, как он сделает. Вы рассчитываете размер, ставите тут эти таблоки, и тут забыла их нет, и ставите адский камень. Это то, что мы свободные в клетке. Он заел так чуть-чуть жестенько, довольненько. Потом вот выбрасываете, ставите сюда и так, сейчас свой механизм тут срисовываю. Так. Сейчас. Запуталась, ребята. Так, ставим так. И тут уже. Сейчас. Ага, наоборот. Сейчас мы тут запутались. Вот вы видите, тоже легко. Я его не знаю, я его не тырила на других каналах. Я его сама только что снять какое-то видео, потому что в прошлом канале. Так, ставим эти два блока. Сюда и сразу ставим сюда. Потому что тут у нас будет так само. Не обязательно делать именно как я. Там сразу вот это все. Вот тут я сделаю сейчас вот такое. И так тут делать. Да. И мы сейчас закрываем. Блин. Ой, переключились. Не, вы можете делать и сейчас дальше, конечно, много мира. Это для механических домов, я думаю, идейка прикольно будет. И еще, если под следующим или каким-то видео, хотя, зачем я сразу говорю? Лучше сколько-то надо будет, ну, когда это видео выпустится. Когда мы сделаем уже пару механизмов для всяких наших домов. Я вам скажу, вот, последний наш материал. Это как это называется, как говорили там, дайте вспомнить. Изюминка. Не это изюминка, как если это изюминки, ничего работать играть не будет, наверное. Это не надо. Вы можете когда-нибудь делать на уроке, посмотрите. Ах, да, я забыла нарядить. Так. И сейчас зажигалочку. Так. Ставим решеточку. Это прикол, но она не втягивает, как вы видите. Но камин есть. А вот это вы сами видите. И вот этот механизм вы сами сможете. И оп. Этим заканчиваю наш видеоролик. Нет. Так. Всем пока. С вами была Лаки Вера или Вероника. Называйте как хотите. Всем бай. Всем хай-хай.